Откуда деньги, с которыми Янукович набивал за крома? Как работала преступная система его обогащения? Выясняют и правоохранители, и общественные активисты. Это была сбудована, продумана и отлагоджована система, как постоянно сама себя досконалила. В Киевском центре противодействия коррупции. Коррупция Януковича – главная тема. Концептально было как бы, три ключевые Перше, це найбільш ефективна, масштабна, мені здається, і для нас найбільш болісних для громадян, це коли наші податки напряму викачували з державного бюджету. Як це могло бути? Переважно це було державні закупівлі. Дуже швидко. Тільки за даними Служби безпеки України, ще тієї Януковича за рік по цій схемі вкрали від 35 до 50 мільярдів гривень. Ми переконіємо, що крали вдвічі більше. Іменно тендери стали головним істочником многомільярдних хищень із бюджета. Но і від других схем не відказувались. Інша схема це колися коли не до Скажімо, схема обналу, яка вимивала там величезні суми. Хтось говорить 100 мільярдів, хтось говорить 70 мільярдів в рік. Хай це буде п'ятдесят мільярдів в рік. Це величезна сума. Це те, що бюджет не дотримує. 80 мільярдів. Іншому словами цих схем не було. Ми б мали в бюджеті плюс 100 і 100 – 200 мільярдів гривень. Так величезні. За ці гроші можна було підняти три рази всім бюджетникам зарплату. Ми чекаємо. схеми обнала і уклонення топлати налогів. Беспрепятственно работали благодаря своякам Януковича. Они возглавляли все контролирующие органы и вместо пресечения махинаций покрывали их. Условно говоря, если э, ты можешь предоставить льготу по налогообложению, или по кредиту, или по э, таможне, ты можешь взять взятку, которая будет в размере меньше, да, чем этот вот налог. Э, и так э, ты получишь деньги, которые просто не попали в бюджет. Інша схема была, когда создавались какие-то преференции. це это ринку, рынка, когда убивали практически экономических конкурентов через проверки. Бизнес конкурентов, если он приносил прибыль, могли банально отжать. Это слово прочно вошло в лексикон украинцев при Януковиче. За три года Янукович украл из страны столько, сколько, я думаю, не наворовал ни Кучма, ни Ющенко, ни Кравчук, и все эти режимы вместе взяты. Страна была нищая, страна стояла на пороге банкротства. Мы для себя до сих пор дивуемся, как страна пережила правление семьи Януковича. То есть с такими масштабами, объемами и скоростью экономика мала померти еще в 2013 году на его початку. Воровской цинизм Януковича и компании просто зашкаливал. Больше всех остальных он грабил людей, которым со слезами на глазах пел песни. Где терриконов ряд, где уголь в шахте с котом. Он клялся в любви шахтерам. Слава шахтерскому труду! Слава Луганщине! Слава трудовому народу! Дончане верили ему и были главными его избирателями. Но именно своих любимых шахтеров Янукович первым делом бросил в бездну нищеты. Он наживался как раз на шахтерах в первую очередь одноподневольных в своих э, людях, которые за него рабские голосуют, э, а потом э, живут в, в такой прекрасной стране, когда им не хватает денег ни на что, э, а Янукович зато есть э, там пол за 2 миллиона гривен или там люстра за 8 миллионов евро в конке. То есть э, вот такая простая картина. Юрий Николов не первый год разоблачает тендерные махинации. Именно тендеры при Януковиче стали главным источником многомиллиардных хищений из бюджета. Эти две отрасли называются поставки угля для государственных энергокомпаний и поставки шахтного оборудования для угледобывающих предприятий. Уходит за углем как будто вот. По э, толщине денежного потока... Можно сказать так, что шахтное оборудование через фирму Януковича проходило на сумму порядка 10 миллиардов гривен в год. Ждут сыновей, что в шахте ищут дух отца. Возможно, самая прибыльная схема, генерящая постоянные деньги... Это да, это были угольщики. Самой ходовой схемой раскрывает секреты воровства, эксперт было завышение цен на уголь для государственных потребителей. Есть шахта, есть поезд, есть топка. Оказывается, шахта управления Донбасс его продает по 400 гривен какой-то компании. То есть, и вот пока уголь едет в одном поезде по дороге до Центра Энерго по бумагам уголь уже успел сменить двух собственников. Одна какая-то очень прокладочная контора, и вторая, которая называется МАКО. МАКО это в чистом виде Александр Янукович. И вот по бумаге цена угля с момента шахтоуправления Донбасс до момента Центра Энерго дорожает с 400 гривен до 1000 гривен за тонну. То есть 600 гривен на тонне оседает а в этих двух компаниях. То есть деньги из бюджета шли не тем, кто уголь добывал, а посредникам Януковича, которые просто перекладывали бумажки. История запредельной жадности. Сколько миллиардов увела семья из бюджета и где хранил награбленное Янукович? Миллиард – это две трехкомнатные хрущевки, забитые до потолка деньгами. Что он спустил в бункер под Межигорьем? 80 миллиардов. Куда летели самолеты и уезжали КАМАЗы с награбленным? Подземная экспедиция на Донбасс, Крым и Россия. Что почувствует медиум? Страшный суд и карта смерти. Где деньги и кто помог озолотиться Януковичу? Разоблачение олигархов смотрите сразу после рекламы.